этот объект с вами, он нам интересен, в качестве средка туризма в черте города. То есть мы говорили на занятиях, как это можно организовать в На самом деле, вот была такая попытка, на мой взгляд, очень успешная, предпринята в черте города. И вот сейчас Ирина приведет нас к территории, и покажет, как это здесь все устроено. Потому что многие думают, что Золотой берег – это исключительно ресторанный комплекс. не так. Пойдем. Вы меня. Понимаете, О, у нас тут <с все. исходит. <клеская> проходите все. <клеская> Как-то так, я не знаю, поместится, а конечно, или нет. Но баня рассчитана на 10 человек, поэтому, знаете, когда будет больше, то будет тесновато. Вы проходите, смотрите, заходите все. Здесь комната отдыха кресло да заходите. смотрите какая баня у нас может заходите на баньку прийти проходите весь даже серьезно покажи варилку да значит 130 гривен сейчас будний день 200 гривен выходной. для постоянных клиентов 130 каждый день любой а, хорошо Проходите туда, до пятницу, давайте. Возле голубого. водички. Да да. туда, туда сейчас отапливается кондиционер? А? Вот сейчас тепло. А, нет, от... Бан. нет, это баня, а, это на кухне. А, баня еще не отапливается. На... А да. на да. что жаловались? На да. грязную посуду. Что у вас предусмотрено, какие защитные средства? Баня у вас на дровах или на дровах. на дровах, да? На дровах. А, ну есть вот где-то мы, и мы не видим вот, выход пожарная понятно сигнализация есть. Ага, а, вот пожарная пожарная сигнализация да. у нас, нет пожитителей. Угу. То есть все это два, два выхода получается. Ну да, там дынный. Угу. Угу. Спасибо, спасибо. То есть идеальный правильный. вариант да, для того, чтобы да, проводить да, да. практически. и полностью вот э, и, и, и этот самый, и блок управления вот этот температуру. Ой, Инна, а сейчас, да? ну, это да, и этот самый и камин да да да. Так я фураж чу даже снимал. Да, да, да. Вы же просто снимали. <laughs> так, ну я же на видео сейчас снимаю фотографию, видео. Mm -hmm. Фотографии uh -huh. тут не очень качественные. Хотите? Неожиданная начинка, когда uh -huh. вот uh -huh. снаружи не скажешь. Здесь у нас два домика по один Thank you. с прокатами велосипедов, потому что... А что это? Это на деревьях? Ну, это они строят да, такой вот двора, деревянный сюда, на посмотрите -хау. ну, то есть, Да, то есть это будет интересно, но пока, ну, видите, еще только строится. Интересно. Да. То есть есть специальные люди, которые будут этим заниматься, потому что у нас уже ну, объять объятно, а тут есть, есть свой объем работы. То есть, а вот это будет городок и, на деревьях, да? где можно будет Деревья, столики это, поставить, это, где, лирата, поставить, лирата, где будет под то, можно будет навесом. Метки рынки подставить еще. Это мы возвращаемся. Медицинские услуги, то есть все включено, да? Ну, не знаю, ресторан хотите? Конечно. Все хотим. <связь> Идемте. Это же отели лесные. Тут прям аккуратно делать. Пока не завонялось на кухню.

Сюда приглашала несколько раз Потом один бывший студент тоже другим занимается. Тоже все время сюда звал. Я как бы тут целое лето хожу попасть. Сюда попасть все время нету. Это музей, это парк. Ну, социалистического периода.

То есть, когда проводим большую свадьбу, то это зал дается курение, 10 максимум человек. Да. Ну, если как бы немного прохладно, но калорифер включается то есть не, не проблема. Есть какие-то стандартные цены на заказ? На заказ у нас, да, у нас 200 гривен будет хороший стол. То есть это нету таких конкретных ограничений, да, вы можете заказать и на 150 Но опять-таки вы должны понимать, на которое время вы заказываете для того, чтобы вам было что-то кушать и насколько mm -hmm. вы уходите. Есть обед, да? Вы посидели там два часа. No, ясно, ясно. А если вы пришли в 4 и до 12 надо yeah, танцы, мансу, то мацут, конечно, надо что-то кушать. То есть, а если танцы, то, собственно, только спускаться вот туда, вот в, центральный зал. Да, в есть, да. И центральный зал это выходной а день. Можно танцевать, танцевать. И дискотека mm -hmm. это первый mm -hmm. этаж. Mm -hmm. Мы до 12 работаем, и дискотека mm -hmm. до трех часов ночи. То есть, если гости хотят с ресторана продолжить, не проблема. Не надо куда-то уезжать и да не зажигать. Что домашний. больше загружено? Ресторан или дискотека? Ресторан, конечно. Ресторан. Да. А вот желающих поводцев до трех часов ночи, Ну, В основном выходные дни, как правило. Почему? Потому что поймите, как у нас заведение такое в основном, скажем так, не для молодежи. То есть к нам приходят взрослые люди которые, да, вот банкетки для чего, почему их так много там, потому что приходят взрослые, которые хотят, ну, мужчины там, ну, ясно, как сказать, да, по которые хотят отдельно посидеть, да. чтобы никто им не мешал. То есть в центре, возможно, этого нельзя сделать, а у нас как бы для этого все расположено, у нас неплохая кухня. Как посетителей в по ну, по день и вы принимаете? По-разному. Ну, Не могу так, вам сказать да? точно. Да. Может быть, день, я до. вам честно говорю, может быть, и пустой просто. А Пришла okay. там, одна компания покушала, другая, кто-то пришел вечером, там посидел. И бывает так, что нету никого. Mm -hmm. Ну, не бывает, бывает банкет, так что спецобслуживание. Все, Один мы больше никого может... не принимаем. У нас все занято, понимаете, как по-разному. Mm -hmm. mm -hmm. да, наверх можно. Да, пожалуйста, конечно. На шестерых. А не Сейчас еще мы туда дойдем, мы еще тоже. Так особенно, а сопал. Тут просты... вообще, по-моему, очень даже ну, головитно смотрится. Ну, ну да, да, вот здесь так. Такая смотровая угу. обзорная. хотя с другой стороны, вот если бы здесь не было городского пляжа, мне кажется, было бы. Ну, да. Собственно. Каждого свои. свои. Ну, мне, например, не очень Телеса, будем так говорить. Нужно поехать туда, в шишки. Да, что, что? Даже вас вряд ли будет. Своя. Давайте вы вы вот так вот встать, чтобы не вас не было не видно, видно. видно. Да. О, а еще вот так. Давайте сейчас. Да, экстрим, да? <с>. по лестнице. Планы силы и бросить. Да. да. Огромных очень, ну, очень великое множество.

Центральный центр. Тут центральный еще есть да. да? да. третья еще. Да. Тяжело туда ходить. Это, это второе, это... Там, третий и четвертый. Да, да, да. Ну, там, третий там небольшой такой, как бы, такая. А там не Есть они? А -а -а. Ну, наверное, есть. Еще наверное. Для студентів це дуже непогана, непогана справа, непогане це таке явище, що можна е, дізнатись безкоштовно про те, як можуть розвиватись ну, наприклад, такі діяльності, як сільський туризм, або якщо це взяти, наприклад, і готельно-ресторанна справа, і туризм, і туристично-рекреаційний комплекс, і пляжний комплекс, тут все разом. Е, чому? Це важливо для Чернігівщини. Чернігівщина взагалі може розглядатися як район відпочинку для всього столичного регіону. Це Чернігівська, Київська область, можливо, частково Сумська область. Всі ми знаємо про Десну, яка тут у нас поряд про басейни про Дніпро. Я вам хочу сказати, що до 1986 року до Чорнобиля. У нас відпочивали і Мурманськ, і Ленінград тодішній, і Москва. Наприклад, цей союзний маршрут сплав на платах спасательних надувних, тут посередине на сіверський Чернігів на два тижні, коштував 15 рублів тоді. За рахунок прошпілок можна було до Брянська і з Новгород-Сіверська добратися. І тому той, хто так, відроджує такі. Позиції на Чернігівщині. Я думаю, честь і хвала, і те, що знайомить з такими зразками, це теж честь і хвала і дуже добре. І студентам потрібно думати і над цим, що можна. І є такі, як ми бачимо, ділові люди, які і у нас, які іначе в регіоні, який іначе є депресивним, все-таки розвиваються і я думаю, що розвиваються успішно, оскільки. Якби було не успішно, то таких, як кажуть, видимих наслідків не було. Тому я думаю, що потрібно шукати от такі і наукові обґрунтування, і практичне застосування таким знанням. І так це від всіх слухачів, я так думаю, що мене підрахує, хочу сказати, подякувати Андрію Миколаївичу, як представнику фонду, всім, хто приймав участь. Ну, ну я наприклад і, і міській владі і міські... за <смітна> ой, <смітна> все це... <смітна> ну, міській владі, може і обласній, ми так би мовити, не знаємо хто спонсор, <смітна> тому всім, хто приймав участь і хто це за потрібне робити, велике дякую. І думаю, що досвід співпраці з нашим інститутом і у вас залишив позитивне враження. Думаю, що будемо працювати далі. Якщо як ви кажете, через навіть пів, пів року, рік хтось з нинішніх слухачів запросить нас в подібне місце, але вже в іншому регіоні, то ми будемо тільки раді і із задоволенням прийдемо і не будемо питати, хто там спонсор. А ми ще, а ми ще і привеземо до вас групу таких же ж самих молодих, для того, щоб на вашому досвіді показати, що ми не тільки хочемо, ми ще й імо. Дякую. Тому я потисну судерство і всіх присутніх я приєднуюсь до слів Петра Федоровича, дійсно було достатньо цікаво І вже от та перша цеглина, яка ви кажете, заклали ми під час цієї семінару, вона вже виросла в деякі в певну конструкцію, тому що ми, шановні колеги. Домовилися з фондом, що розробили програму для розвитку молодіжного підприємництва і спробуємо її реалізувати через наших випускників. П'ятий курс і перший курс місцевого садового парку господарства якраз це дві споріднені таких споріднені напрямка, які дійсно можуть працювати в напрямку зеленого туризму. Ми дуже вам вдячні і запрошуємо до співпраці, щоб не закінчилися з цим, а та цеглинка виростала в таку потужну структуру, ну, щоб нагадувало щось подібне, таке, як цей зал, в якому ми знаходимося, який до недавнього часу, знову ж таки, повертаюся в слів Петра Федоровича, тут нічого не було, тут був пустиль, а люди зробили... Неможливе в такому місці, тому ще раз вдячний і запрошую від імені ректората до співпраці. Дякую, заключно частина нашого нашої молодіжної школи. Мені дуже приємно, що навіть досвідчені люди знайшли користь і знайшли щось нове в тій інформації, яку ми давали. Тому з вашого дозволу ми вручимо. Дипломи про те, що людина пройшла сіль пройшов курс. Починаючи з мельников Сергій Володимирович. Офіційно вивчаємо вам диплом. Дякую. Алішу Ганій, Наталія Олександрів. Дякую. попали на рабочий груз. Инна Ковалева.